Ребят, всем привет! Значит, получил от своей компании небольшой бонус. Вот в начале этого года, короче, решили нам обновить мышки и клавиатуры. Ну, мышка X7, проводная. В общем, ее отставим пока в сторону. И получил я вот такую клавиатуру Keychron C1. И пометочка тут с украинской раскладкой есть, хотя вот тут на рисунке видим, да, только английские буквы. Еще смотрите, вот упаковочка, что мне не понравилось, думал, мне прислали или витринный образец, видно, тут была какая-то наклейка. А потом я понял, это, наверное, компания, ну, через почту, которую мне доставляли, была тут бирочка какая-то, ну, ее потом отклеили. Вот. Так, значит, смотрите, что тут было. Изначально клавиатура была запечатанная. Я там проверил немного комплектацию и так далее. Так, что можно о ней сказать? Видим, да, клавиатура предназначена для Mac устройств и для винды. Механические свечи или оптические, что-то тут, в общем, неважно. Вот такой вот цвет имеет. Кстати, ну, самое главное, что она механическая, хотя я не разбираюсь в этих свечах, я не профессионал, какие там красные, синие, желтые. Хотя у меня есть вот эта клавиатура, тоже механическая, с подсветкой. Ну, работает, да и работает. Кстати, о ней я тоже снимал видео на канале, очень много просмотров. Оказывается, люди интересуются клавиатурами. Значит так, сразу, когда открываем, видно, что в коробочке проложен поролончик, то есть клавиатурка, скажем так, не то чтобы ширпотреб, но и не премиум сегмент. Ну, так, где-то, наверное, в золотой середине. Вот, достаем ее. Так, значит, как я уже говорил, клавиатура 87 клавиш. Так, что тут из интересного? Регулировка по высоте. Ножки выставляются на два уровня, то есть вот так можно на всю и вот в серединке. Видим, да? То есть, ну, можете подобрать под себя. Далее, коннектится она, ну, к ноутбуку, там, к персональному компьютеру через Type-C. И вот тут вот есть самое главное, вот этот переключатель. То есть это Windows можно сделать или устройство Apple, да, там. Хотя, честно говоря, у меня никогда не было ни ноутбука на Apple. Короче, ни разу не клацал. Так, теперь послушайте звук. Вот это вот клавиатура. И вот это. Ну, такое для любителя. Вот это, конечно, погромче у меня. Ну, опять же, если вы работаете из дома, именно в спальне, где кто-то спит, тогда, конечно, клавиатура надо потише. В противном случае, я считаю, это, ну, для меня не принципиально, для остальных тоже. Ну, либо если вы работаете в офисе, где там тысячи человек, я думаю, в любом случае у вас там прям сильно тихо не будет. Кто-то будет разговаривать, кто-то общаться. Поэтому звук клавиш сильно вам и вам мешать не будет, и другим людям дискомфорт вы доставлять не будете. Так, кстати, почему мне вот этот формат клавиатуры нравится? Тут это формат 80%, то есть только без цифрового блока. Есть клавиатуры еще уже, но в них вот эти вот клавиши Home, End, Page Up, Page Down, они выстроены вот так в линию. Вот это вот Insert, она там занимает, делит клавишу эту с какой-то другой кнопкой. Вот, например, как у меня на ноутбуке, да, там на одной кнопке несколько клавиш забито, для этого приходится пользоваться вот этой клавишей функциональной. Это мне не нравится, а вот такой формат Home End мне нравится, когда здесь. Но опять, все это дело привычки. Если вы привыкли к такому формату, вам подойдет такая клавиатура. Если вы привыкли работать на ноутбуке, то вам ноутбучная клавиатура. Опять же, у меня есть и ноутбук, но я к ноутбуку всегда использую внешнюю клавиатуру. Ну, во-первых, ноутбук у меня стоит на подставке, да, чтобы был на уровне глаз, поэтому использую внешние клавиатуры. И привык именно к такой раскладке, полноценной. Если сравнить с этой, увидим, да, размер абсолютно одинаковый. Вот. Так, ну давайте клавиатуру пока в сторону.
Так, что тут? Какая-то инструкция. Даже прям для клавиатуры. Инструкция 20 страниц. Все на китайском. На китайском и на английском. В общем, два варианта, я так понял. Ну, опять же, кому-то там надо инструкция, а никому. Так, тут такая более коротенькая инструкция. Ага, это если вы переставляете с Windows на Mac, то вот эти кнопки Options меняем на Windows. И вот это, даже не знаю, как эта клавиша на Mac называется, меняем на Alt. Так, что тут еще? Мгм. В общем, вот эту клавишу можно цветной поставить, ну и так далее, по своему усмотрению. Но опять, эти как кнопки, свечи, да, можно заказать там на Алиэкспрессе, где угодно. Ну, я таким не страдаю, кастомизировать я ее не буду. Тоже самое главное, вот эта клавиатура у меня с подсветкой, это без подсветки. Честно говоря, подсветка нужна только вы, если работаете по ночам. Но я, если ночью работаю, я никогда не работаю при свете лампы. И у меня полностью свет включен на всю. Потому что если вы работаете в темноте, даже если у вас вот эта лампа есть над монитором, все равно это негативно влияет на зрение, на глаза. Поэтому как бы мне подсветка клавиатуры не принципиальна. Если вы работаете в темноте, то, конечно, желательно, чтобы была подсветочка, причем подсветочка, чтобы свет горел не по бокам, а вот как у меня сами буквы просвечивались, да, и русский, и английский причем. Вот. Так, смотрим дальше по комплектации. Вот эти вот кнопки, чтобы поменять их на маковские, да, тут вот этот значок, Option и так далее. Потом, как это называется, не знаю. В общем, это чтобы удобно извлекать клавиши. То есть вот так мы ее поддеваем, тянем вниз и видим, да, вообще без усилий достается. Так, смотрите, вот красный. Что это значит красные свечи? Вот кому было интересно, посмотрите. Так, вот это ложим назад. Так, далее, кабель подключения. Длина его, по-моему, 1,5 метра. Смотрите, даже вот с этим, как этот фильтр называется, не помню, нет, графитовый. Короче, не графитовый, но какой-то фильтр, чтобы, когда подключаете, не было там никаких помех. Хотя не знаю, какие могут быть помехи от клавиатуры. Обычно это на... Хотя я помню, первый раз увидел на PlayStation 1 на джойстике, у меня такое было. Так, и смотрите, кабель длина 1,5 метра, и вот он. Имеет такие разъемы Type-C и обычный USB. Ну, это переходничок. То есть видим, да, тут Type-C, Type-C. Если у вас там на ноутбуке нету порта Type-C, то можно и пользоваться обычным USB. Вот используется вот этот переходничок. Так, в принципе, это все. Кстати, только недавно узнал об этой фирме. Смотрел канал, не знаю, если вы подписаны, Миши Ларченко. Он Кейхрон купил клавиатуру. Ну, по-моему, он беспроводную взял, у меня проводная. Беспроводная, да, и у нас я смотрел в магазинах где-то в районе $100 можно найти. Это где-то стоит долларов 60, 70, 80, ну, подешевле, смотря где найдете. Опять же, может, на акцию какую-то попадете. Но опять же, если вы используете клавиатуру для работы, мне, например, не принципиально, да, проводная она или беспроводная, потому что я все равно, от компьютера далеко не отхожу. Опять же, если вы ее будете использовать для подключения к телевизору, к Smart TV, тогда я брал беспроводные. Вот. Ну, а так, в принципе, сами знаете сейчас, что по цене, что вообще по любой конфигурации можно подобрать именно так, которая нравится вам. Опять же, я не заморачиваюсь. Мне там, когда нам бонусы начали начислять от фирмы, там несколько вариантов предложили. В общем, я выбрал это. Так,
Ну, если вам интересно еще будет сделать отзыв, когда я уже поработаю на некоторое время, пишите в комментариях. А так это была, скажем так, подробная распаковочка. Не знаю, интересно вам такое видео, неинтересное. Ну, в общем, снял и все. Опять же, цветовая гамма мне чем-то напоминает клавиатуры, которые у меня были еще в школе. Какие-то там у нас допотопные, досоветские компьютеры были. Ну, в общем так. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. Надеюсь, вам было интересно.